Так, ну вот, короче, все снял, разобрал. Где-то час мне потребовалось снять все эти крышки. Все легко. Единственное, вот эта пластмассовая крышка, средняя, которая вот здесь вот стоит, вот с ней помудохался. Пришлось снять с помпы вот здесь проставочку, открутить ее. Шестигранные там эти 4 штуки. И тогда она оттуда вышла. Вышла она оттуда, а то цеплялась за вот ролик. Вот за этот ролик она цеплялась там. Вот. Ну и немножко вот здесь вот буртик чуть-чуть обгрыз. Но это не критично, потому что тут уплотнение вот резиновое есть. Вот. Я обгрыз его, он чуть-чуть цеплял за тот ролик там. Ну и все, резинка там, она, короче, все будет нормально, туда ничего не будет проходить. Ну пыль там есть внутри. Вот, пыль 85 тысяч. Вот там внутри, конечно, пыль, не знаю от чего. Не очень много, но есть пыль. Так, состояние ремня, ну да, великолепное. Вот, стоит в пазах распредвала, ничего не потертое. В принципе, как новый. Единственное, ослаблен тот вал там. Вал ослабленный. На баланс, который идет на балансиры, что ли, как они там называются. Вот он слабоват, его подтянуть надо. А так подшипники все оказались смазанные у меня. Нет, не видно. Не видно. Вот он подшипник. Вот он на нем это фигня. В общем, смазку оттуда выдавливал. Все смазанное, поэтому все крутится. Зубья вообще не изношенные практически. У ремня вообще целые, резкости нету. Вот они, зубья. Ну, в общем, ремень состояния нового 85 тысяч. Поэтому, если ролики нормальные, натяжительные, успокоительные, то с ремнем ни хрена ничего не будет. Главное их разобрать. Я хочу их сейчас еще снять, опять посмотреть, что там с набивкой внутри, открыть, если там чего она плохая, поменять. И поставлю опять старое, не буду новый комплект даже ставить. Вот. Потому что это надежный, он еще проходит 1050 смело нафиг. Вот такие дела. Ну там видно будет. Ну вот, поменял ремень, все сделал, вернее не стал менять ремень, а ремень в хорошем состоянии был, 85 пробега, смазал подшипники на роликах, ремни оба хорошие, смазал подшипники и все собрал по новой. Завел, начала тарахтеть. Я 12 часов искал, что тарахтит. Вот такой звук какой-то. Ты. Я и этот грешил на него. Все нормально, на натяжитель. И, думал, проскочило. Ничего, зубья не проскочили. А вот, сейчас скажу, что тарахтело. Вот на этой шестерне, которая стоит на коленвалу, у нее тут такая щечка есть сзади, вот она. Она разделяет этот ремень и главный ГРМ, и вот тот натяжитель, который идет, не натяжитель, а который идет на валы балансировочные там. И вот она чуть-чуть, не знаю, может и я придавил, может ударил, когда делал что-то здесь, снимал.
Короче, стала цеплять. Немножко искривилась, вот эта, она тонкая, миллиметровая. И стала цеплять просто за ремешок, за тот вон дальний. И появился такой звук. Тю-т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 ю. Блин, я 12 часов искал. Вот откуда звук идет, не пойму. Ну потом вдвоем уже с сыном я крутил потихоньку коленвал. Он слушал здесь стетоскопом. Нашли. Мы выпрямили, постучали по ней там, пассатишками взяли, выпрямили вот это вот. Вот его видно, он был потертый. Он и за тот цеплял, и за этот ремень ГРМовский цеплял. Вот такая болячка. Ну все, сейчас будем собирать. Ну вот, сейчас будем заводить. Собрали. Так. О! Здравствуйте. С полторачка. Есть. Ага. Ну все. Шепчет. Ну вот. Конец ролика.